Что мы делаем, Кирилл? Всем привет, друзья, с вами Кирилл, Ваня и Саша оператор. Мы сегодня костёрчик возьмем. Да. Ой, как хорошо. Ищите сухие ветки. Не сухие ветки. Листья. Листья, да. Не, ветки. Вон, а видишь, как разгорается. Все потушилось. О. Агуфа. Ебать. Уйди, блядь! Ой, ма, пошла! Пошла, родная! Тебя не видно, пап, тебя не видно! Где папа, я тебя не вижу! Ой, ма, пошло! Пошло! Пошел огонь! Пошел по комнате дымок. Пошел по комнате дымок. Надо было сказать, когда прям тут все опутало. Все, дыши. Нет, надо О, еще тепло дойти. как. Пошел по комнате дымок. Дымок опутал потолок. Покажи в камеру. Ему. Давай, все. Все, хватит. О, пошла! Все. Пошла! Пап, тебя не видно. Пошел по комнате Дымок. Дымок. Я-то, кстати, наверное, музыку вставлю в видео заодно. Пошел по комнате дымок. Ух, ебать. Что вот за хуйня есть? Ебать! Ебать, что, Вань? Какой огромный костер. Давай, Вань, палку. Не надо, вы сейчас затушите наоборот. Ух, ебать. Сухие листья. Давай. Сзади меня вон много листьев. Ух, пошла родная. Холодная. Вот так уж. Ух, пошла. Ой, как. Ебать. Такие вот моя комната. О, пошло. Да мне плохо кого-то комната. Надо еще взять. Вот деда петь. Давай сюда. Давай, давай, давай. Не надо, не надо. Дымочек. Туши. Дымочек, дымочек, дымочек. Вот Давай, вот. подожди. Сухие ветки. Ой, пошло. Давай сухие ветки. Стой, подожди, подожди, подожди. Дай мне лучше, дай мне. Ай, глаза. Давай. Камеру давай показывай. Вот сейчас понаберу я здесь веток. Что с ним? Дай мне, дай. Да. Бля, пожарка едет. А, нет. За нами. Ой, я слезы потекли. У кого? У тебя. Да. А у Вани, Вася, посмотри. У Вани, по-моему, нету. Покажи. Вот, покажи, Кирилл, на камеру. Кукил. Какой ты Ну, таким засранец. быть, да? А мы, кстати, шалаш сделали, да? Забыли сказать, у меня в какой. Опа, листья. Стой, стой. И стенка есть. Больная на тебе. Ну, ну. На тапок, Листья сзади падают. Сейчас. С тебя. Ебать. Крыша уже ломается. Тушим. Ух, ебать, не срач. Ух, ебать, что. У меня вообще фотильник тут. Ну все, короче, тушим. Давай мне. Все, тушим. Отойду, я отойду. Это что тут за привидения спрятались? Давайте теперь все убирать, чтобы завтра утром все было красиво. Куда все? Все вот туда. Ай, бля, я шпарился. Реально так? Ну ты по костер поставь этот, палки. Да, я сейчас поставлю. Надеюсь, завтра никто не разломает наш дом. Наверное. Надеюсь. Ну, мы же вчера построили. Кирилл, Никто не разломал. позвони нам дать домофон. Да. Завтра с во утра. сколько зайти? С утра. Паук. Ой, а кто это? Где? Вон, кто это? Ебать! Кто это? Палка где? Посвети, посвети. Палку, палку. Пошли, бей его. Нет, где он? На нахуй. Ребят, ну, конечно, не лучшие условия. Ух, ебать, ты ломаешь. Блядь, ёбаный рот. Ты ломаешь пол.
Ой, блядь. Простите, ребят, за мат, конечно. Ну, мы так не можем жить. Да. Э. Стой, подожди, Ваня. Кого-то, блядь, нету. У меня никого нету. А, блядь, там кто-то был.